такую тишь, в такую сушь, в такое редкое предзимье, уехать бы с тобою в глушь, лечить осеннее уныние. Из ежедневной суеты, сиюминутности решений, попасть под своды красоты и обостренных отношений, сойти на станции пустой, насквозь проехав Подмосковье, где никого, лишь мы с тобой, у сентября на Богомолье. Войти в просветы меж стволов шуршащим шепотом тропинок, где лес в объятиях первых снов под тонкой шалью паутинок. И бузина, и дух грибной, и пять шагов до вьюжной бели. Ты представляешь, мы с тобой едва-едва сюда успели. Здесь ты расскажешь о своем, давно забившемся под кожу. И в листопаде золотом я откровенней стану тоже. Мы все решим, мы все поймем, очистим души от коросты. Ведь не секрет, что жить вдвоем без покаяния непросто. И снова пустятся часы, чертить секундами по кругу. Подскажет осень, я и ты еще нужны. Нужны.